из базы батальона, батальона АЗОВ и есть граждане России. Например, сейчас рядом со мной Илья. Илья, скажите, пожалуйста, как вы дошли до жизни такой? Как вы оказались в Украине бойцом батальона АЗОВ? Мы начнем с того, что... Я всегда был, ну, последние годы идейным борцом, как сказать-то правильно. То, что творится в России, это антинародный режим, я считаю. И поэтому я всегда использовал любые возможности, чтобы я считаю, что страна, именно Россия, моя родина, оккупирована. И, и здесь, именно в Украине, сейчас есть возможность что-то сделать для того, чтобы ослабить этот гнет, этот режим. Хотя бы попытаться что-то сделать, а не сидеть дома и в сытом, комфортном, не знаю, квартире. А русские люди, это те, кто понимают ну, причинно-следственную связь и пытаются хотя бы логические тяги какие-то выстроить и увидеть, где они на самом деле и кто ими управляет. И... А скажите, пожалуйста, из какого города вы узнать? Да? А, я с Кубани, но ну, это мой неродное как бы, Я там, я на количество времени жил в последнее время перед тем, как приехать сюда. Угу. То есть вы приехали. Есть украинская они вы сталкивались с украинцами? С украинцами, да, сталкивался. Вот мне всегда было интересно, вот эти кубанские украинцы, они похожи на украинских украинцев? Все люди разные, нельзя так обобщать. Но вот с которым я сталкивался, конечно, оболванены, пропаганды. Не, не помню, не помню своих.